Надежды Ласточкина, это то, что я люблю. И именно вот в свой день рождения я тоже читала это же стихотворение. А жизнь моя петляет вправо, влево, и годы укрывают сединой. Стареет не душа, стареет тело, слова из песни взятые одной. И я по жизни, как по лабиринту, то темнота, а то в тоннеле свет, то вдруг пройдешь тропиночкой забытой, а то вдруг обнаружишь новый след. И что бы в моей жизни ни случилось, и сколько бы лет ни минуло уже, года-года, это такая малость в сравнении с тем, что молодость в душе. Живем не так, и часто души губим, теряемся в смешении времен. Мы любим тех, кто нас совсем не любит, отталкиваем тех, кто в нас влюблен. Своих путей не видим среди многих, но наверху все знают наперед. И часто нас выводят на дороги, на те дороги, где никто не ждет. И пусть она петляет вправо, влево, и годы укрывают сединой. Стареет не душа, стареет тело, а значит, буду вечно молодой. Это слово Екатерины Павловны. За вашу вечную молодость. Надеемся, надеемся. Нет, это Надежда Ласточкина. Но мне это секунду. Надо идти убрать все еще на месте.